Ну что ж, позади короткие программы у мужчин. Итак, у нас есть возможность сейчас пообщаться и узнать, что же происходило и здесь, во время проката Пети Гуменника. Итак, лидер после коротких программ у мужчин Петр Гуменник. Ну что, по горячим следам, эмоции, анализ. Эмоции положительные. Рад хорошему прокату, рад, что меня поддержала публика, то, что мне громко кричали разные слова поддержки, громко хлопали, вот, и мне это было приятно. Вот сейчас постараюсь это немножко забыть, чтобы к произвольной выйти с новыми свежими силами и эмоциями. Трибуны, публика действительно очень сильно тебя поддерживали на протяжении этого турнира. Каждый раз, когда ты появлялся на экранах, и сейчас сколько плакатов. Но вот скажи, чемпионат России последние сезоны является такой кульминацией сезона, где все на пике формы. А сейчас ты его как воспринимаешь? Как просто этап подготовки? Какие вообще, как настрой проходил? Да, в плане подготовки чуть-чуть было легче, то что это было не главное соревнование сезона. Сезон на этом не заканчивается. Dальше Олимпиада, к которой вот я в основном и готовлюсь весь этот год. Поэтому подготовка была спокойнее, без лишних нервов. Я мог спокойно выходить на лед, делать то, что мне нужно, не психовать. Но на самом старте все равно, конечно, напряжение чувствовалось, потому что вижу всех своих соперников, они прыгают четверные, туда-сюда, луцы, флипы, и сразу прям чувствуется это соперничество. И неужели я услышал только сейчас слово «психовать»? Неужели есть такие моменты, и даже несмотря на порой сложные тренировочные процессы, неужели Петя Гуменник может прям так злиться и психовать в какие-то моменты? Ну да, конечно, когда заходишь на сложный многооборотный прыжок, нужно максимально холодно в голове все рассчитывать, все на заходе делать четко, размеренно. А когда что-то может не получиться несколько раз подряд, и ты такой думаешь, блин, это же сейчас чемпионат России, а если у меня там не получится? И начинаешь уже так со злостью заезжать и делать ошибку, и это может как снежный ком все сильнее и сильнее накатывать. И очень важно в такие моменты остановиться, охладиться и успокоить себя. А если вот с холодной головой делать анализ сегодняшнего проката, мы видели по распечатке, что за исключением четверного луца все элементы выполнены на, можно сказать, максимальные баллы. Ты сам как оценишь вот по программе, как ты шел, как элементы все получались? Ну, да, правильно. За исключением луца все получилось отлично. А луц в короткой для меня это такой прыжок, на который нервы больше всего сказываются. Чуть-чуть мне стоит быть неуверенным в себе, о чем-то задуматься. И вот именно луц — это первое, что может пойти не так, но все равно доволен, что смог его спасти, сделать почти чисто. И потом, после луца, попытаться скомпенсировать все и постараться еще больше сделать на вращении, там скорость на акселе, хороший выезд, на дорожке все показать. То есть ты во время проката сразу тоже чувствовал, что луц был не идеальным образом исполнен? Да, когда еще заходил вот на последней дуге, я такой думаю, блин, какое движение, влево-вправо, туда-сюда, замешкался. И в полете я даже не был уверен, что вообще смогу его выехать. Был шанс, что какой-нибудь трюк исполню, как, например, в Москве. Петь, скажи, ты буквально вот минуту назад сказал о том, что нервы являются причиной того, что луц был выполнен не идеально чисто. Но он идет вторым элементом в короткой программе. То есть даже вот четверной флип, несмотря на эту сложность, четверной флип в каскаде не является разгрузкой головы? Является на самом деле. Я именно поэтому луц и прыгаю вторым элементом. Это такая тактика, чтобы... И ты ее придерживаешься? Я ее придерживаюсь. Делаю флип, после этого мне становится легче, но все равно вот бывает. Некоторые прыжки, например, лучше сделать на свежей силы, как флип. Мне на него нужно, чтобы я был свежим, но нервы на нем никак не сказываются.
А на Луце я как раз могу его сделать уставшим, но главное быть спокойным и уверенным. Ты недавно делился с нами немного закулисьем своего тренировочного процесса. Ты ездил в Америку на сборы. Расскажи вообще, как все прошло, над чем больше всего работали? Прошло все хорошо. Рафаэль Владимирович со мной там по 3 часа в день, можно сказать, индивидуально занимался. Каждую тренировку мы все прыжки проходили, заново изучали технику. Ну, не с нуля, конечно, но многие моменты с ним отработали. Он причем исправляет даже не то, как ты должен в воздухе что-то делать, даже не то, как ты должен отрываться, а то, как ты начинаешь делать заход, например, после предыдущего элемента. Вот эти первые несколько шагов он исправляет, и все, и прыжок прыгается по-другому. Ну, предлагаю просто поблагодарить сейчас и Рафаэла Арутюняна. Для тех, кто не знает, этого прекрасного специалиста в свое время тренировал Александра Абда, призера европейского первенства. Ну и, конечно, твоего основного тренера, это Вероника Дайнеко. Благодарим наших всех педагогов за то, что отдают сердце и душу в наши результаты. Будешь созваниваться с Рафаэлем сегодня вечером? Да, наверное, созвонюсь. Или я сам решу? С Вероникой Анатольевной поговорю. Да, спасибо и Веронике Анатольевне, и Тамаре Николаевне, и Николаю Юрьевичу. У меня огромный тренерский штаб или коллектив, как лучше сказать, вот, которые все мне помогают. И каждый мне может сегодня что-то полезное, наверное, сказать. Ну, я думаю, можем упомянуть, что Рафаэль Арутюнян — это тренер предыдущего олимпийского чемпиона Нейтана Чена, так что, да. я думаю, подсказать ему есть что. И, конечно, очень надеемся, что эти ценные советы обязательно принесут пользу. Кстати, я понимаю, что мы не должны тебя дергать предстоящей Олимпиадой. Сейчас как бы немножко затрагиваю эту тему, но немножко даже не то, что за кулисье, а о твоей обычной жизни. Есть ли у тебя календарь, где ты зачеркиваешь дни, сколько остается как раз этих самых дней до Олимпиады? Или ты стараешься полностью выкинуть все календари? И есть ли у тебя блокнотик, где ты вычеркиваешь, сколько раз тебя спросили про Олимпиаду уже за этот сезон? Это ваши, да, были такие привычки перед Олимпиадой? Моя точно, у меня висел календарь. Но нет, я просто иногда вспоминаю, так, сколько же осталось до Олимпиады, так, 2 месяца, и начинаю думать, что же мне с этим делать. Но календаря нету. Может быть, стоит завести, потому что когда у 2 олимпийских чемпионов было что-то подобное, возможно, это секрет успеха. Ну, после звонка Рафаэля можешь набрать еще и нас, мы тебе тоже кое-что можем подкинуть как идеи. Но всегда есть время подумать, всегда есть время, если есть желание созвониться со многими специалистами, попросить, возможно, какой-то помощи. Все возможно в этом мире было бы желание. Ну, а у нас, Саня, желание тебя уже отпустить для того, чтобы ты пошел отдыхал, совершал эти телефонные звонки, проходил бы анализ того, что сегодня было на льду, ну и, конечно, уже с новыми силами, возможно, новыми идеями и, конечно, новым приподнятым настроением и в произвольную программу. Спасибо, Петь. Спасибо вам большое. Спасибо. Ну что ж, только что мы поговорили с Аней и с Петром Гуменником о том, что происходило здесь на этом льду. Короткие мужские программы. Ну а сейчас давай о том, что происходило вообще в заключительной разминке, Ань. Ой, заключительная разминка Ой, тоже, мне нравится конечно, вот эта да. пауза. Ой. Ну, потому что эмоций много. Конечно, за каждого мы переживаем, потому что мы видим весь этот путь и все этапы, начиная с контрольных прокатов, этапы Гран-при. Здесь мы следили даже за тренировками спортсменов. Конечно, за каждого уже переживаешь. И вот сейчас даже вспомнить много, наверное, моментов, которые расстроили есть. Да? Марк Кондратюк, безумно обидная вторая половина. Признаюсь честно, мне как-то с начала проката показалось, что вот Марк тот человек, которому очень нужен кураж,
который он ловит сразу сначала, и он несет его всю программу, это бешеная энергетика. Мне показалось, что сегодня вот этого куража не было, и он сразу ехал очень расчетливо, очень с холодной головой и старался вытащить этот прокат, сделать его качественным. Но вот, возможно, немного этих эмоций ему не хватило, и во второй половине очень обидно. Сальхов, его любимый прыжок, четверной, получился лишь двойным. Хорошо, что прицепил каскад и все-таки не в ноль потерял этот элемент, но это, конечно, колоссальная потеря по баллам, и начинать он будет с 10-й позиции, да, насколько я помню. Конечно, сильная потеря. Ты знаешь, ты когда говоришь о том, что действительно Сальхов является одним из любимых элементов Марка Кондратюка, и порой, как в жизни, да, получается, что мы порой своим словом случайно обижаем больше всего самых близких. Также здесь вот самый близкий к тебе прыжок, и он как раз не получился, Возможно, к сожалению. он как раз, да, такой был тяжелый прокат, и он, возможно, всю свою концентрацию, энергию потратил в тот же Луц, который, да, намного тяжелее идет в целом, а на Сальхов уже немного его не хватило. Обидно. Вот, как раз давай, что гадать-то? У нас есть как раз сам герой Марк Кондратюк и его слова, его впечатления о программе. Итак, внимание. Марк, очень рад вас видеть. Спасибо вам за этот прокат. Я не видел потерянных оборотов, отворачивался на каскаде, поэтому спасибо вам за хороший стабильный прокат. Но прежде чем о нем говорить, с возвращением в место силы в Санкт-Петербург, где яркая звезда Марка Кондратюка загорелась, и чтобы зрители наши понимали, мы даже интервью пишем на той же самой точке, в том же самом месте, когда вот был ваш победный здесь чемпионат России. Мурашки бегут по коже, когда сюда возвращаетесь? На самом деле, да, это действительно так. И сразу картинки перед глазами всплывают. И чемпионат России, который выиграл здесь, турнир шоу-программ «Русский вызов», прыжковый чемпионат России, медаль брал. Не, на самом деле, я люблю Питер, люблю юбилейный. И возвращаться всегда одно удовольствие. А то, что вы сказали про место. Да, если я правильно помню, здесь все было по-другому, и стоял диванчик. Елка была новогодняя. Да, вот это не помню. Помню диванчик, я сидел, ждал. Итоговый результат, да. Это очень приятное воспоминание. Для меня имя Марк Кондратюк – это синоним словам самоотдача, экспрессия и классная подача. Как сегодня было с этим и как вы прожили этот прокат? Могли ли лучше? Ну, мог, конечно, лучше на каскаде. Это была основная ошибка, очень глупая, потому что хоть это элемент сложный, но мне он дается без особых трудностей, но, видимо, не сегодня. А в остальном, мне кажется, что было достаточно приятно. По крайней мере, зрителям вроде понравилось, а это самое главное. Мы с вами до начала чемпионата России говорили, после тренировки, без камеры, я вас спросил: Маркуш, какие задачи на этот чемпионат? А вы очень по-взрослому и мудро начали отвечать. Вот давайте теперь на камеру это повторим, чтобы ваши болельщики и зрители поняли, что для вас сейчас ценно. В первую очередь я катаюсь для себя, для своего удовольствия и для удовольствия публики, зрителей, которые как приходят вживую посмотреть на стадионе, так и смотрят там с телефонов или телевизоров. Наверное, это самое главное по причине того, что баллы, места, они могут забыться, а вот какое-то впечатление зрителя от происходящего, наверное, остается навсегда. Вот. Поэтому я думаю, что это основополагающее. Хоть мы и занимаемся, конечно, спортом, где все соревнуются ради достижений, но у нас, как мне кажется, вид спорта наиболее связан с искусством. Поэтому надо пользоваться. Прошу. Ну что ж, как сказал Марк Кондратюк, видимо, не сегодня, но эта фраза легко ложится и на прокат действующего чемпиона России Влада Декиджи. Но мне хотелось бы сейчас сделать акцент на том спортсмене, у которого абсолютно все получилось. Женя Семененко, браво! Да, браво, лучше и не скажешь, потому что сегодня в сильнейшей разминке, как мне кажется, это был единственный чистый, полностью прокат, безошибочный, где все элементы оценили в плюсовой зоне. И Женя сегодня катался, вот у него был и кураж, и драйв, и при этом его
чемпионский характер, когда он умеет в нужный момент собраться и все показать, что он умеет, несмотря на травму, которая была в начале сезона, да, как он набирал форму. На этапе Гран-при он уже показывал очень достойный уровень, и вот здесь сразу видно, что работа была проделана, и он выходил четко с поставленной задачей чисто откатать свою программу. И он это сделал и определенно подарил очень яркие эмоции зрителям на трибунах, потому что все его программу, конечно, с восторгом восприняли. Достаточно сложное время прошел Женя Семенко во время межсезонья и многочисленные травмы, но он преодолел все, и, на мой взгляд, сегодня это было абсолютно чемпионское катание. Но о своем катании расскажет сам герой Женя Семененко. Евгений, примите наши слова восхищения великолепным исполнением этой короткой программы. Я знаю, что вы не очень любите после короткой программы на полпути давать интервью, но давайте из уважения к вашему болельщику мы это сделаем, а из уважения к вам я не буду задавать сложных вопросов. Поэтому первый вопрос простой. Попробуйте оценить свою работу на льду, и была ли она на 100% выполнена? Ну, во-первых, спасибо за слова восхищения. Рад, что продолжилась тенденция чистых коротких программ в этом сезоне. Наверное, это от большой моей любви к этой музыке. Вот. Так что всегда радостно, тем более перед местной публикой в Питере, в юбилейном. Спасибо всем моим болельщикам, что пришли, поддерживали. Я слышал, как мне задавали темп во время программы, подстраивались под мой ритм музыки. И от этого мне катать было еще лучше и интереснее. Маэстро Алексей Николаевич Мишин какими словами напутствовал вас, когда выводил на лед, и что сказал после того, как увидели баллы? Баллами я остался доволен, потому что удалось улучшить свой предыдущий... удалось набрать больше баллов, чем на прошлых 2 этапах. Значит, идет положительная динамика, а это есть хорошо. Вот. И Алексей Николаевич, перед прокатом говорил уже привычные мне слова. Уже много лет вместе. Я уже даже могу немножко так предугадывать, что он мне скажет. Но мне всегда приятно. И в особенности видеть перед выходом на короткую программу то, что у бортика стоят все мои тренеры, все мои близкие люди, и что они всегда очень тепло переживают обо мне и хотят, чтобы я откатал как можно лучше. На редкость в мужском одиночном катании на чемпионате России будет выходной день. Как правильно его провести, чтобы успеть и разгрузить голову, немножко расслабиться физически, но при этом не потерять правильный настрой и форму? Мне кажется, форму за такой короткий промежуток времени тяжело потерять. Просто уже вы частично сами ответили на мой вопрос, что отдохнуть, расслабиться, голову немножко отключить, и все в этом духе. Так что, будем стараться. И в заключение попробуйте сформулировать главную задачу для себя на исполнение произвольной программы. Просто сейчас, мне кажется, лучше мне просто немножко отдохнуть. Сегодня прошла короткая программа, все, можно сегодня уже не думать, что там будет дальше. А вот завтра, послезавтра уже, будем предпринимать какие-то решения. Желаю вам спокойствия, восстановления и чистого исполнения произвольной программы. Благодарю.